Всем привет! Сегодня я покажу вам, как скрафтить суперреалистичный костер в Майнкрафте без модов и без командных блоков. Итак, приступим. Для крафта нам понадобится поршень, стойка для брони, факел, ступеньки, воронка, блок угольной руды, рамка и рычаг. Итак, для начала нам нужно выбрать место. Например, вот это будет место. Делаем вот такой крестик, заполняем тут все углем. Делаем углубление в 2 блока. Ставим внизу воронку, обязательно на шифте. И ставим здесь такие вспомогательные блоки. И скидываем туда стойки для брони. Вот таким вот образом. Вот у меня плохо получилось сейчас. Так. Так. И 2 раза по углам 45 градусов. Вот так, отлично все получилось. Так. Еще раз поставлю вспомогательные блоки. И нужно затолкать сюда поршнем блок угольной руды. Так. Так, и надо затолкать его еще ниже. И вот здесь такой вот момент есть интересный. Ставим когда рычаг, активируем его. Нужно сначала убрать поршень, а не выключать рычаг, чтобы вот эта вот фигнюха осталась торчать здесь. Далее убираем эти вспомогательные блоки. Ставим здесь факел. Вот и все, костер готов. Теперь здесь можно построить какие-нибудь диванчики для красоты. Вот так. Ну и какое-нибудь креслице такое, например. Вот и все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео с друзьями, чтобы они тоже умели крафтить такие костры. Спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.